Xiaomi-то иногда выгружают по 5 моделей смартфонов в месяц, иногда даже больше. Но большинство из нас, конечно же, интересуется смартфонами средней ценовой категории, которые могут заменить флагманы в тех или иных сценариях использования. Например, чтобы снимали как в флагманы или играть можно было в них как во флагманы. Когда-то, делая обзор на Xiaomi Redmi Note 10 Pro, я зарекся, что, возможно, сделаю сравнение трех смартфонов одной ценовой категории, и это будет Xiaomi Poco F3, его собрат Xiaomi Poco X3 Pro и Redmi Note 10 Pro. В принципе, все свежие. На старте продаж их ценник был довольно близок друг к другу, по спекам отличий у них немного, и все три девайса являются просто образцом бестселлеров. И в этом ролике я наглядно покажу и расскажу, что не всегда указанные топовые характеристики означают отличную производительность или суперскую съемку. Если говорить о схожих сторонах этих телефонов, то это комплектация, стереозвучание, габариты и наличие рабочего NFC. Зато различий просто море. Например, у одного из них основная камера на 108 мегапикселей. И пусть это только цифры, они в принципе иногда даже решают. Интрига, не правда ли? Разумеется, все это будет со сравнением видеовозможностей в лоб и примерами. Начнем. Tube 897, всем привет, вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, канал домашний, и я все еще ценю ваше время. Рассказываю все максимально быстро и емко, раз в месяц разыгрываю 5 Mi Band 6 серии, за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Конкурсов еще море, начиная от робота-пылесоса и беспроводных колонок и заканчивая иногда телефонами. Смотрите описание. Подписывайтесь с колоколом, начнем. Поговорим для начала о комплектации. У всех трех телефонов она примерно одинаковая. Кабель USB Type-C, зарядное устройство, инструмент для извлечения сим-карты, наша любимая скрепка, чехол, руководство пользователя, гарантийный талон и переходник мини-джек, правда он только у Poco F3. И это практически максималка. Покупая телефон, если не придираться к качеству чехла и защитной пленки, ничего вам в принципе больше и не надо. Но самое главное, что это один из немногих производителей, который не пошел на поводу у тех же любителей прикрываться экологией и кладет в упаковку в том числе блок питания на 33 Вт с поддержкой Quick Charge 3.0 и Power Delivery 3.0. Разумеется, все это включено в стоимость телефона, и это жирный плюс. По комплектации все понятно, летим дальше. Дизайн на глаз у всех относительно приятный, но на фоне глянцевого Redmi 10 Note Pro и Poco F3, рамка которого из алюминия, торцы из пластика X3, дешевит по внешнему виду очень сильно, так как задняя крышка только у него из пластика и плюс он нереально толстый. Насколько это практичнее, не могу сказать, но точно не разобьется как стекло. F3 и Note 10 с двух сторон стекло Gorilla Glass 3, а у X3 мало того, что пластик сзади, так дисплей еще Gorilla Glass 6 версии, который в свою очередь по отзывам хуже, чем предыдущий Gorilla Glass 5. И не только по мнению покупателей, но и по мнению самого производителя, он об этом заявлял. У них очень разная цветопередача, разрешение дисплеев идентичное, размер 6,67 дюйма, Full HD+, 395 точек на дюйм и частота обновления 120 Гц. Отличаются они, разумеется, по типу. У Poco X3 Pro это IPS дисплей, у Redmi Note 10 Pro и Poco F3 AMOLED-овский. Частота отклика сенсорного слоя тоже отличается. У Poco F3 360 Гц, прямо игровая, у Redmi Note 10 Pro и X3 Pro 240 Гц. Рядовому пользователю будет за глаза. Шим в пределах допустимого. Опять же, разумеется, это касается только Redmi и F3, потому что у Poco X3 Pro IPS, а там шима нет. У F3 с шимом совсем все плохо. Always On дисплей на борту только у Redmi Note 10 Pro и Poco F3, притом довольно обрезанный. Это вам не Realme. У X3 Pro такой фишки нет, но взамен Xiaomi поставили туда индикатор уведомлений в сетку динамика, что с какой-то стороны прикольно. Идем дальше. Говоря о влагозащите, у Poco F3 ее нет, хотя с ним я плавать и не собираюсь, но сейчас ее имеет в той или иной степени практически каждый смартфон. Почему оставили это без внимания, непонятно. Денег, наверное, не хватило на резинку в слот для сим-карт. Точнее, скорее всего, наверное, она есть, но официально никак не заявлена. А вот у остальных двух смартфонов защита от влаги и брызг официально на борту, пусть и всего IP53, но главное есть. У всех этих телефонов наличие стерео, у Poco X3 Pro оно урезано, так как в качестве второго динамика здесь разговорный. У Redmi микрофон, как и динамик, на минималках не такие громкие, как их описывают. Ваши разговоры, в отличие от того Poco X3 Pro, окружающие слышать не будут. В этом смысле разговорный динамик сделали грамотно. Вес Poco X3 Pro и Poco F3 идентичны, 215 граммов, а Redmi Note 10 Pro 193 грамма. В принципе, относительно одинаково легкие. Еще один минус Poco F3 — отсутствие стандартного разъема для наушников. Ну, хоть за переходник спасибо. Кнопка питания у всех совмещена сразу со сканером отпечатка пальцев, но в F3 она утоплена немного в корпус, что позволяет удобно ее ночью найти. А в двух других сливается с корпусом, что не особо удобно. Отклик у всех довольно
довольно шустрый. У Redmi Note 10 Pro слот под сим-карты тройной. Помещается в него две симки и карта памяти. А у X3 Pro слот комбинированный, поэтому придется выбирать либо две симки или одну симку плюс флеш-карта. У F3 вообще нет возможности вставлять флеш-карту, только две симки, поэтому лучше сразу брать аппарат достаточного количества памяти. На сим-картах, к сожалению, пока хранить фото и видео нельзя. Операционная система у всех одинаковая, MIUI, со всеми прилагающимися плюшками, хотя по мне она однозначно не идеальна. В F3 и X3 Pro стандартный прошлогодний чип, когда у Note 10 Pro уже улучшенный процессор среднего класса. Хотя у Poco F3 Qualcomm Snapdragon 870, который по факту является флагманом, пусть и не особо свежим. По емкости аккумулятора X3 5160 мАч, F3 Pro 4520 мАч, Note 10 Pro 5020 мАч. Все смарты поддерживают быструю зарядку до 33 Вт. К слову, все обзоры на все эти девайсы с онлайн-прожаркой вы можете посмотреть на моих каналах по ссылке в правом верхнем углу. Bluetooth у всех стандартный, версии 5.0. Камера F3 и X3 Pro основные на 48 мегапикселей. У Redmi Note 10 Pro стоит 108 мегапикселей. И это преимущество в цифрах ощущается при съемке, так как детализация в нем просто на уровне. Redmi Note 10 Pro радует ультрамаленьким размером фронтальной камеры, которая не мешается. Конечно, это не встроенная выдвижная, как у OnePlus 7T Pro, но все же. Так у них отличная вибрация, тактильная отдача у них на высоте. По тестам GPS у всех точность примерно одинаковая, 3-4 метра в городских условиях. Процессор — это самое главное отличие этих красавцев, ну и соответственно обвес у него. У Poco F3 он топового уровня Qualcomm Snapdragon SD870 с обвесом в виде GPU 650. В X3 Pro процессор Qualcomm Snapdragon 860. Вкупе он выдает просто отличные результаты в синтетике, исключая стабильности. Redmi Note 10 Pro оснащен Snapdragon 732G. Оперативка у всех одинаковая, либо на 6, либо на 8 гигабайт. NFC модуль у всех рабочий. Процессоры на 8 нанометров у Redmi и на 7 нанометров у F3 и X3 Pro. Цена отличается у них примерно на $50-100 в зависимости от распродажи. Poco F3 выдает в Antutu 671 тысячу, Poco X3 Pro 516 тысяч и Redmi Note 10 Pro худший результат 276 тысяч. Он скорее здесь про стабильность, не про игру. Мультитач на 10 касаний. У всех стресс-тест прошли только две модели. Это Redmi Note 10 Pro и Poco X3 Pro. А Poco F3 упорно отказывается проходить стресс-тест из-за перегрева. До сих пор, несмотря на обновление прошивок. Как вы помните из обзоров и прожарок отдельно на этот смарт от меня, он у меня на холодную не мог пройти стресс-тест целую неделю. В тесте 3D Mark Poco F3 выдает, разумеется, лучшие результаты. Если раскинуть их по местам, то первое место Poco F3, второе X3 Pro и, разумеется, последнее Redmi Note 10 Pro. А также я провел тротлинг-тест. Результаты вы сейчас тоже видите на экране, и они не сказать, что прям суперские для этих телефонов, но в целом, помни их стоимость, все нормально. По мощности для игр телефоны X3 Pro и Poco F3 практически равны. Redmi справляется, разумеется, хуже. А теперь посмотрим на примеры работы камер этих смартфонов. Стабилизация, в принципе, у всех неплохая, но у всех также мылится картинка. Напомню, X3 Pro и Poco F3 основная камера на 48 мегапикселей, а у Redmi Note 10 Pro на 108 мегапикселей. Redmi, конечно, со своей задачей справляется на все 99%, учитывая его стоимость. Детализирует и очень хорошо отличает фон от основного объекта. Poco X3 Pro и Poco F3 сглаживают и смазывают объекты. Честно, такое себе удовольствие рассматривать их фотографии. А если сравнивать камеру Poco X3 Pro и Poco F3 между собой, у Poco F3 при дневном свете картинка более детальная и приятнее цветопередача. Притом держите в уме, что Poco X3 не версии Pro снимал лучше X3 Pro, и сенсор в нем стоит тоже лучше. А у Poco X3 Pro при съемке все еще чистое мыло, но в темноте он показывает себя получше, высветляет нужные участки. Redmi в темное время суток что-то среднее между этими двумя телефонами. Цены на девайсы можете найти по ссылке в описании к видео. Сейчас идет распродажа в телеграм-канале по ссылке в прикрепленном комментарии. Можете найти на них промокоды, чтобы вышло дешевле. В целом, каждый аппарат стоит своих денег. И даже не на сейле, но главное не в наших ритейлах брать, а в сети подешевле искать. Резюмирую, выбирая из этих трех, трудно дать однозначный ответ, какой лучше. Потому что для каждого в приоритете свои функции и свои сценарии использования. Но для себя я выбрал Redmi Note 10 Pro, только из-за камеры. Для игр можно смело брать Poco X3 Pro и Poco F3. Хотя внешне мне импонирует Poco F3, но я держу в уме, что они засунули фольгу вместо термопасты на процессор, что никто не делает, и по мне это неразумный шаг, учитывая, что телефон перегревается. Мне кажется, они довольно быстро будут выходить из строя. Если обычный телефон живет в среднем у пользователя года 2-3, Poco F3 будет жить
наверное, года полтора в лучшем случае. Если интересны подобные сравнения, пишите в комментариях. Все это субъективно, все это мое личное субъективное мнение, к которому, если хотите, прислушивайтесь, хотите нет. Объективные у меня в первую очередь стримы прожарки на канале для стримов. Каждый этот телефон я провожу по тестам при вас, мы делимся мнением и приходим к выводу, какие синтетические тесты важны, какие не важны и вообще нужно ли все это. Или может быть просто за красоту покупать как iPhone 12 или Samsung S21. Разумеется, после моих двух обзоров на iPhone 12 и Samsung S21 я начал на Xiaomi смотреть совсем по-другому. В целом они молодцы. Сейчас купил себе еще несколько телефонов на этой распродаже, скоро буду делать их прожарку, как только они придут. Кстати, купил себе еще и часы Meizu, и они бесполезны с точки зрения стоимости и покупки, но они интересные, я думаю, и вам тоже. Подписывайтесь с колоколом, девайсу да, добра и удачи вам, дорогие друзья.